Примеряем с помощью дополненной реальности ручки на гарнитур. Сделали гарнитур и примеряем их по дополненной реальности. Первый вариант, второй вариант, третий вариант. Очень удобная примерка, так как можно посмотреть с любого ракурса. Хоп, ну такие нам точно не подойдут, слишком высокие. Ручки все в реальный размер, в реальном цвете, и можно посмотреть с любого ракурса, как они крепятся и как они будут смотреться на самом гарнитуре. А как это сделать? Очень просто. Вот посмотрите, у нас все ручки. Надо зайти в приложение «Цифровая копия» и вот по этой ссылке, либо QR-коду загрузить библиотеку.